Здравствуйте всем, с вами Костя. Сегодня мы будем продолжать играть в Майнкрафт механизмы. И что мы сегодня будем строить? Сегодня мы будем строить такой камин. Не такие, а такой. Ну, это... А, вот, все нормально. И вот так. Странно. Ну ладно, начинаем. Нам нужно вот так, вот так. Так, вот так. Здесь мы копаем 3 блока. Здесь липкий, так. Здесь липкий поршень. Неверблок. Здесь блок дожди раздатчик. Потом блок. Здесь блок. Подсоединяем редстоун. Здесь мы копаем редстоун. Вот это. Все, камин готов. Конечно, кроме того, чтобы притянуть несколько шаров. Все, готов. Наш камин. Так, только поставить рычаг и все. Все. Наш камин готов. Мы уже закончились. Ну, такой камин. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Не забывайте подписываться ВКонтакте. И всем пока.